У нас сегодня особый эфир, потому что собрались сомнолог и лор-хирург. С вашего позволения, дальше буду все же говорить лор, потому что вот так испытывать мои когнитивные качества вот я бы не стал. В понятиях сомнологии это часто воспринимается сочетание сомнолога и лора как заклятые друзья. Вот нашим сегодняшним эфиром мы попробуем или развенчать этот миф, или подтвердить, или вообще просто прокомментировать, потому что данное явление имеет место быть.